Приветствую вас на канале Hard Reset Info. И сегодня я покажу, как на устройстве Xiaomi Poco X3 Pro изменить рингтон, то есть мелодию звонка. Для этого в первую очередь переходим в настройки. Затем переходим в раздел звук и вибрация. И затем мелодия. Можем выбрать одну из уже предложенных мелодий. Только надо включить звук. О. Вот моя любимая. Также, перейдя во все мелодии, мы можем выбрать одну из мелодий на устройстве, то есть можем выбрать любой аудиофайл, сохраненный на нашем телефоне. Вот тут у нас есть какой-то Modern Hip-Hop. Пожалуй, не буду выбирать его. Можем выбрать одни из предустановленных системных мелодий. Вот у нас здесь апельсин, конфета, там еще какая-то тема, Poco. Ну и, короче, таким образом можем здесь. Можем также вообще не устанавливать мелодию. Можем, то есть, вообще без звука поставить наш телефон. И на этом все. Спасибо за просмотр. Подписывайтесь, ставьте лайки. И пока!